друг мой, я очень и очень болен. Сам не знаю, откуда взялась эта боль. То ли ветер свистит над пустым и безлюдным полем, только кровь в сентябрь осыпает мозги алкоголь. Голова моя машет ушами, как крыльями птица, ей на шее ноги маячит, больше не в мочь. Черный человек, черный человек на кровать ко мне садится, черный человек спать не дает мне всю ночь. Черный человек водит пальцем по мерзкой книге и гнусами надо мной, как над усопшим монах читает мне жизнь какого-то прохвоста из-за булдыги, нагоняя на душу тоску и страх. Слушай, бормочет он мне, в этой книге много прекраснейших мыслей и планов. В декабре в той стране снег да дьявола и чистые метели заводят веселые прялки. Был человек тот авантюрист, но самой высокой и лучшей марки был он изящен, к тому же поэт, хоть с небольшой, но ухватистой силой. И какую-то женщину 40 с лишним лет называл скверной девочкой и своею милою. Счастье, говорил он, есть ловкость ума и рук, все неловкие души за несчастных всегда известны. Это ничего, что много мук приносят изломанные и лживые жесты. В грозы, в буре, в житейскую стынь, при тяжелых утратах. И когда тебе грустно, казаться улыбчивым и простым — самое высшее в мире искусство. Черный человек, ты не смеешь этого. Ты ведь не на службе живешь, водолазовой. Что мне до жизни скандального поэта? Пожалуйста, другим читай и рассказывай. Черный человек глядит на меня в упор, и глаза покрываются голубой блевотой. Словно хочет сказать мне, что я жулик и вор, так бесстыдно и нагло обокравший кого-то.